Всем огненный привет! Многие для создания уюта в атмосфере используют обычные восковые либо парафиновые свечи. Но теперь есть новинка – биосвечи. Что же это такое и в чем их преимущество, расскажем в этом видео. Живое пламя высотой 80-100 мм появляется при сгорании жидкого биотоплива. Наши биосвечи – это 100% ручная работа, от создания самой модели до покраски. Каждая биосвеча уникальна и индивидуальна. Поэтому при получении ее цвет может незначительно отличаться от цвета на фотографии на нашем сайте. Биосвечи помогают украсить интерьер, создать дома особую атмосферу, душевную, уютную, романтическую или может даже немного мистическую. Биосвечи от Огни в дом выполняют несколько функций. Это может быть огненный декор, просто статуэтка или даже аромалампа, если вы приобретете ароматическое биотопливо. У нас есть новогодние запахи, хвойный лес и мандарин-корица, и также более классические, немного сладкие варианты кофе с молоком и бурбонская ваниль. Также хотелось бы отметить различные преимущества наших биосвечей по сравнению с обычными аналогами из парафина и воска. Первое. Биосвечи служат годами. Вы приобретаете биосвечу один раз, и вам достаточно просто периодически пополнять запасы биотоплива, нежели постоянно докупать и складировать множество обычных соевых или парафиновых свечек. Второе. Биосвечи – это безопасно. Внутри топки от Огни в дом находится керамоволокно. Оно позволяет биотопливу не протекать, так что даже если биосвеча упадет, пожара не случится. Более того, наши биосвечи сделаны из безопасных и экологичных материалов. Это гипс или керамика. Они не горят, не плавятся и при нагревании не выделяют никаких токсичных испарений. Третье. Корпус биосвечи не нагревается. Гипс имеет практически нулевую теплопроводность, и во время горения свеча теплеет всего на 5-10 градусов, так что вы можете смело прикасаться, не боясь, что вы обожжетесь. Четвертое. Биосвечи не вызывают аллергии. Их можно использовать даже в доме, где есть аллергики или астматики, поскольку наши биосвечи заправляются специальным экологически чистым биотопливом, которое не вызывает никаких аллергических реакций. Про обычные свечи такого не скажешь. Воск, парафин, продукты и горение – все это может вызвать аллергическую реакцию и испортить вам романтический вечер. Конечно, можно купить свечи из кокосового или соевого воска. Безусловно, здесь не будет никакой аллергии, но они довольно дорогие и быстро закончатся, в отличие от нашей биосвечи, которая будет служить вам годами. К Новому году у нашего бренда Огни в дом появились новинки – биосвечи. Это символ 2023 года забавный кролик, который может быть выполнен из керамики либо гипса. Также милый домовой теплуша, брутальный череп и башни. Все эти биосвечи вы можете приобрести в различных цветовых вариантах. Также в продаже у нас есть готовый вариант и решение к Новому году. Это праздничный набор, в который входит биосвеча, это может быть теплуша либо кролик, набор спичек, биотопливо и пламя-гаситель. Наши биосвечи – это уникальный продукт на рынке. Они имеют высокую детализацию и время горения от 1,5 часов. Почему же биосвеча в подарок – это хорошая идея? Обычные свечи – это довольно дежурный вариант. Их дарят, когда не удалось придумать чего-то оригинального. С биосвечами же совсем противоположная история. Встретить их в современном декоре сейчас большая редкость, поэтому вам точно удастся удивить человека, которому будете делать подарок. Это может быть как бизнес-презент, как подарок на семейный праздник, либо своей второй половинке. В любом случае биосвеча всегда будет в тему и будет оригинальным, интересным подарком. Мы тоже решили дарить подарки, так что каждый из вас может выиграть нашу прекрасную биосвечу. Все, что нужно сделать, это подписаться на наш телеграм-канал и оставить комментарий под конкурсным постом. Ссылки на все это будут в описании. Желаем всем удачи! Огни в дом, с нами теплее!